В ожидании первых стартов организаторы предусмотрели довольно насыщенную развлекательную программу для зрителей всех возрастов. Цель этого фестиваля как раз такая, чтобы привлечь детей, молодежь для того, чтобы менялась такая ориентация по будущей профессии, по будущей своей специальности. Как отметил председатель регионального отделения ДУСААФ Эдуард Мостовой, популяризация малой авиации – одна из их основных задач. И для ее осуществления делается все возможное. У нас здесь демонстрация своих самолетов. Это 6 видов, это автожиры и другие маленькие летательные аппараты. Ну, также присутствуют и давно зарекомендовавшие себя иностранные самолеты. У нас авиапромышленность сейчас делает акценты именно на малую авиацию, и это одно из условий нашей организации. И вот, наконец, полеты. Среди первых пассажиров и наша съемочная группа. Нам посчастливилось попасть на борт ТВС – турбовинтового самолета. Собран он в Новосибирске на заводе имени Чаплыгина. Летательный аппарат является усовершенствованной версией всем хорошо знакомого Ан-2. Сделав пару кругов над аэродромом, он благополучно вернулся в исходную точку. Этот самолет 70 лет тому назад взлетел именно с этого аэродрома Новосибирска. И он производится на родине трижды Героя Советского Союза, маршала авиации Александра Ивановича Покрышкина. То есть наследники этого самолета делают все для того, чтобы дать второе дыхание. Я очень рад этому событию, что это произошло сегодня на Карткеровской земле. Зрителям можно было почувствовать себя не только пассажиром, но и пилотом. Особенно такая возможность по душе юным гостям фестиваля. Возможно, кто-то из них в будущем и сам свяжет свою жизнь с небом. Достойных примеров хоть отбавляй. Главное в сегодняшнем мероприятии – возможность показать, сколько у нас действительно кулибиных в нашем регионе, у соседей. И я верю, что мы в состоянии превратить этот смотр малой и сверхлегкой авиации в большой праздник республики. Слова министра подтвердились на деле. Праздник прошел во всех смыслах на высоком уровне. Сергей Туркин, Олег Костромин, телеканал Юрган, Карткеровский район.